Зима в том году выдалась на редкость жестокой, вымораживающей саму душу. Сергей ненавидел это время года всей своей сутью, особенно здесь, в этом забытом богом спальном районе. Его панельный дом в 5 этажей стоял на самом отшибе, обдуваемый ледяными ветрами с огромного пустыря. Местные дворы выглядели так, словно их проектировал человек в глубокой клинической депрессии. Покосившиеся бетонные заборы, ржавые остовы детских качелей, похожие на скелеты диковинных зверей, и вечная непроглядная серость. Окна квартиры Сергея, расположенные на 4 этаже, выходили как раз на этот тоскливый пейзаж. Квартира досталась ему от дальнего родственника, деда, которого он при жизни видел всего пару раз. Внутри абсолютно все вопило о наследии Советского Союза. Желтая кафельная плитка на кухне, расколотая в десятки мест. Выцветшие бумажные обои с блеклым орнаментом. Паркет, который скрипел с такой мучительной интонацией, будто жаловался на физическую боль от каждого шага. Сергей работал наладчиком оборудования в промзоне. Возвращался домой глубоко затемно. Ужинал дешевыми макаронами с сосисками и падал на продавленный диван. Диван этот источал странный аромат. От него несло старой слежавшейся пылью и почему-то корвалолом, хотя никаких лекарств парень отродясь не принимал. Он падал на эти скрипучие пружины и мгновенно вырубался. Он был парнем крепким. Пару лет назад вернулся со срочной службы, где тянул лямку в войсках связи. Нервы у него были как стальные канаты. По крайней мере, он сам в это искренне верил. Жизнь на окраине вообще быстро учит ничему не удивляться. Вонь в подъезде, напоминающая жуткую смесь прокисших щей и сырой псины. Маргиналы, спящие на лестничной клетке между 2-м и 3-м этажами. Постоянные разборки у круглосуточного ларька. Все это стало привычным фоном. Обыденностью, на которую перестаешь обращать внимание. Но потом наступил декабрь. Ударили морозы под 30 градусов, и старый дом словно зажил своей отдельной, болезненной жизнью. Бетонные конструкции начали издавать звуки. По ночам стены глухо трещали. Где-то в недрах вентиляции утробно завывал ветер, а трубы отопления гудели так, что мелко вибрировал пол. Само отопление, к слову, работало отвратительно. Радиаторы в комнате, выкрашенные в мерзкий грязно-коричневый цвет, напоминающий засохшую глину, оставались лишь чуть теплыми. Сергей спал в шерстяных носках и 2 толстых свитерах, накрывшись всем, что сумел отыскать в скрипучем шкафу. Все началось в ночь на вторник. Сергей проснулся внезапно, резко распахнув глаза, словно кто-то невидимый дернул его за плечо. В комнате стоял такой дубак, что при дыхании изо рта вырывались облачка пара. На электронных часах у кровати тускло светились красные цифры. Ровно 3 часа ночи. В подъезде царила мертвая тишина. Даже вечно скандалящие соседи с 1-го этажа, судя по всему, спали беспробудным сном. И вдруг раздался звук. Четкий, сухой металлический удар по трубе отопления. Сергей моргнул и уставился в темноту потолка с осыпающейся штукатуркой. «Ну мало ли», — подумал он, — «может, гидроудар в системе управления жилищно-коммунального хозяйства. Трубы здесь древние, того, гляди, прорвет к чертям собачьим, и тогда весь стояк зальет кипятком». Звук шел явно сверху, с 5-го этажа. Кто-то методично лупил чем-то тяжелым по металлу стояка. Сергей раздраженно вздохнул. Жить на предпоследнем этаже всегда означало иметь над головой соседей. А соседи — это бесконечная лотерея. Однако за те полгода, что он здесь обитал, сверху не доносилось абсолютно ничего. Ни тяжелого топота шагов, ни пьяных криков, ни звука работающего телевизора. Он был 100% уверен, что квартиры над ним пустуют. Там всегда царила глухая, почти вакуумная пустота. А теперь этот ритмичный стук. «Ну даете, люди добрые», — пробормотал Сергей, натягивая тяжелое одеяло до самого носа. «Самое время ремонтом заняться. Ночами же больше делать нечего». Он перевернулся на другой бок, закрыл глаза и попытался уснуть. Но стук не прекращался. Более того, сквозь раздражение начала проступать странная, пугающая закономерность. Это совершенно не походило на случайные удары пьяного сантехника или на ребенка, играющего с гаечным ключом. Удары складывались в четкие серии, короткие и длинные. Сергей, служивший связистом, внезапно поймал себя на том, что его мозг машинально расшифровывает эти звуки. Старая армейская привычка, вбитая намертво суровыми прапорщиками на ночных дежурствах у аппаратуры. Точка-тире, тире-точка.
Это азбука Морзе. Да нет, бред какой-то. Кому в здравом уме придет в голову стучать азбукой Морзе по ледяной батарее в 3 часа ночи в замерзающей хрущевке на краю географии? Наверное, просто совпадение. Мозг пытается найти логику там, где ее в принципе не существует. Он лежал, вслушиваясь в темноту. Внутренности медленно сводило глухим холодом, но отнюдь не из-за низкой температуры в спальне. Дыхание перехватило от того, что послание начало отчетливо складываться в буквы в его голове. «Открой». Сергей резко сел на кровати. Сон сдуло моментально, будто ледяным ветром. Сердце тяжело заколотилось где-то у самого горла, отдаваясь гулом в ушах. Он силой потер лицо ладонями, пытаясь отогнать это дикое наваждение. «Открой», — одними губами прошептал он в пустоту комнаты. Стук сверху на долю секунды затих, словно неизвестный прислушался к его шепоту сквозь бетонные перекрытия, а затем продолжился с новой силой. Только теперь ритм стал быстрее, настойчивее, почти истеричнее. «Дверь». Короткая пауза и новое слово. «Тут». А дальше буквы посыпались одна за другой. «Открой дверь. Тут очень холодно». Сергей спустил босые ноги на ледяной паркет. Мысли путались, наслаивались друг на друга. Какого дьявола там вообще происходит? Кто-то заперт? Ребенок? Или, может, больного старика заперли родственники? Если там кому-то нужна помощь, сидеть сложа руки – это преступление. В такую погоду в неотапливаемом помещении человек замерзнет насмерть за пару часов. Он быстро натянул плотные джинсы, влез в теплый свитер крупной вязки и сунул ноги в зимние ботинки, даже не зашнуровывая их. В коридоре нащупал на полке тяжелый металлический фонарик. Вещь крайне надежная. Таким и замочную скважину подсветить можно, и по голове зарядить, если ситуация выйдет из-под контроля. Сергей дважды щелкнул замком и шагнул на лестничную клетку. Подъезд встретил его могильным холодом и густой, почти осязаемой темнотой. Лампочка на его этаже давно перегорела, а вкручивать новую никто из жильцов не спешил. Он включил фонарик и направил дрожащий желтый луч на бетонные ступени, ведущие на 5-й этаж. Шаг за шагом он начал подниматься наверх. Подъезд встретил Сергея таким тяжелым, промозглым воздухом, что казалось, его можно резать ножом. Фонарик в руке подрагивал, выхватывая из темноты выщербленные бетонные ступени и матерные надписи, нацарапанные на стенах еще во времена заката Советского Союза. На 3-м этаже из-за одной из дверей донесся надрывный, сухой кашель, который тут же сменился тяжелым хрипом, а потом все снова потонуло в ватной тишине. Сергей старался дышать неглубоко. От стен пахло сыростью, старой побелкой и каким-то едким химикатом, похожим на дихлофос, которым здесь, судя по всему, безуспешно пытались вытравить полчища прусаков. Каждый его шаг отдавался гулким эхом, поднимавшимся вверх по шахте лестничного пролета. Когда парень миновал 4-й этаж и начал подниматься выше, к заветной 5-ке, он почувствовал, как температура вокруг упала еще на несколько градусов. Стук по трубам теперь слышался совсем близко. Он стал более отчетливым, металлическим, с каким-то неприятным скрежещущим подтоном. Словно тот, кто бил по железу, делал это не просто ради шума, а с каким-то яростным, почти физическим усилием. Сергей замер на последней ступеньке. 5-й этаж. Здесь было гораздо темнее, чем внизу. Единственное окно на площадке было затянуто толстым слоем инея, через который едва пробивался мертвенно-бледный свет одинокого уличного фонаря. В этом свете пыль, висевшая в воздухе, казалась роем крошечных насекомых. Парень направил луч фонарика на двери. Их было всего 3. 2 выглядели вполне обычно, обитые дешевым дерматином, с перекошенными глазками и самодельными номерами, вырезанными из жести. А вот 3-я, она располагалась в самом углу, как раз там, где проходил стояк отопления. Сергей подошел ближе, и его обдало таким холодом, будто он открыл дверцу старого морозильника, который не размораживали года 3. Это была массивная железная плита, приваренная прямо к косякам. Грубые, уродливые швы сварки змеились по периметру, намертво закупоривая вход. На металле не было ни ручки, ни замочной скважины, ни даже намека на то, что это помещение когда-то предназначалось для жизни людей. Краска на двери давно превратилась в сухую труху,
которая осыпалась от малейшего движения воздуха. Стук раздался снова, прямо за этой железной преградой. «Эй!» – негромко позвал Сергей, и его голос в пустом подъезде прозвучал на удивление жалко. «Есть там кто? Вы что, застряли?» В ответ тишина. Стук прекратился моментально, как отрезало. Парень прижался ухом к холодному металлу. Ему показалось, что он слышит там, внутри, какое-то копошение. Тихий, едва уловимый звук, похожий на то, как сухая ладонь елозит по бетонному полу. А потом до него донесся шепот. Это не был членораздельный человеческий голос. Скорее, это напоминало шелест старых газет на сквозняке. «Холодно», — выдохнуло нечто по ту сторону. «Пусти. Согреться». Сергея пробрало до самых печенок. Он отпрянул от двери, едва не выронив фонарик. В голове крутилась только одна мысль — это какая-то дурная шутка. Местная шпана решила разыграть новосела, или кто-то из маргиналов устроил здесь притон, пролезая через чердак. Но чердачная лестница была заперта на огромный амбарный замок, покрытый слоем нетронутой пыли. В этот момент за его спиной со скрипом приоткрылась соседняя дверь, та самая, что была обита рваным дерматином. В образовавшуюся щель высунулось лицо, которое в неверном свете фонаря выглядело как маска из папье-маше. Это была древняя старуха, чья кожа напоминала пергамент, исписанный мелкими морщинами. Один ее глаз был закрыт бельмом, а второй смотрел на Сергея с какой-то смесью жалости и бесконечного застарелого ужаса. «Не шуми ты, милок», — прошамкала она, едва ворочая беззубым ртом. «Уходи отсюда. Не ровен час услышит он тебя». «Кто услышит?» Сергей попытался придать голосу твердости, но вышло плохо. «Там в квартире человек. Он по трубам стучит, помощи просит. Говорит, холодно ему. Вы что, не слышите? Надо спасателей вызывать, дверь срезать». Старуха вдруг странно дернулась и выставила вперед костлявую руку, вцепившись пальцами в дверной косяк. Ее ногти были длинными и какими-то желтоватыми, похожими на когти старой птицы. «Нету там никого», – прошептала она, и в ее дыхании Сергей уловил запах валерьянки и тления. 10 лет как нету. Полыхнуло тогда знатно, аккурат под Рождество. Хозяева-то, алкаши проклятые, уснули с сигареткой, так и не проснулись. Вся квартира дотла выбурила, даже перекрытия треснули. Пожарные потом говорили, что там такая температура была, кости в пепел рассыпались. После того случая власти-то приехали, все заварили к чертям, чтоб бомжи не лазили, да заразу не разносили. Пусто там, сынок. Один только пепел да гарь. Сергей почувствовал, как по спине поползли крупные капли пота, несмотря на мороз. «Как пусто?» – переспросил он, кивая на железную плиту. «Я же сам слышал. И стук этот. Он же по всей системе идет. И фразы. Он мне морзянкой стучал. «Открой дверь!» Соседка посмотрела на него своим мутным глазом и вдруг мелко-мелко затряслась. То ли от холода, то ли в беззвучном смехе. «Стучит, значит», — выдохнула она. «Опять стучит. Значит, не наелся еще. Ты, милок, возвращайся к себе. Закройся на все замки и уши подушкой прикрой. И главное, не вздумай ему отвечать. Никогда не отвечай. Они ведь как? Они на голос идут, на тепло живое. А там, за дверью-то, тепла давно нет. Там только мороз лютый, такой, что кровь в жилах в лед превращается». Она начала медленно закрывать дверь, но в последний момент придержала ее и добавила совсем тихо, так что Сергей едва разобрал слова. «Он ведь не просто так по трубам бьет. Трубы-то, они как жилы у дома. По ним тепло идет, а он это тепло забирает. Чувствуешь, как в квартире твоей похолодало? Это он из тебя жизнь вытягивает. По капельке, по стуку». Дверь захлопнулась и щелкнул оборот ключа. Сергей остался стоять в полной темноте, потому что его фонарик вдруг начал мигать и гаснуть, словно батарейки внутри разом лишились всего заряда. В тишине подъезда снова раздался звук. На этот раз звук донесся не сверху. Он раздался прямо под его ногами, из-под бетонной плиты 5-го этажа. Кто-то медленно, со скрежетом, поднимался по трубе изнутри.
И этот кто-то был уже совсем близко к 4-му этажу, к его квартире. Сергей рванул вниз по ступеням, едва не переломав себе ноги в кромешной темноте. Он прыгал через 2 ступеньки, скользя ботинками по стертому бетону. Фонарик в руке превратился в совершенно бесполезный кусок холодного металла. Звук внутри трубы не отставал. Он полз следом за ним, мерзко скрежеща по чугунным изгибам. Словно там, внутри узкого пространства, протискивалось нечто твердое и угловатое, царапая стенки длинными когтями. Парень влетел на свой 4-й этаж, дрожащими пальцами нащупал связку ключей в кармане джинсов. Ключ никак не желал попадать в замочную скважину, металл лязгал о металл, и этот звук казался оглушительным. А в стояке, прямо рядом с его дверью, продолжалось методичное движение вниз. Наконец замок поддался. Сергей ввалился в коридор, захлопнул за собой дверь и провернул оба замка на все 4 оборота. Еще и на цепочку накинул, хотя мозгом прекрасно понимал всю абсурдность этого действия. От кого он вообще закрывается? От того, что живет в системе отопления? В квартире стоял такой дубак, что у него моментально свело челюсть. Воздух казался тяжелым, вымороженным до состояния хрустящего кристалла. Знаете, так бывает в старых промышленных холодильниках, где хранят мясные туши. Пахнет озоном, застоявшейся кровью и почему-то сжженной проводкой. Вот и здесь внезапно потянуло горелой изоляцией и старой золой, словно кто-то вытряхнул огромную пепельницу прямо ему в лицо. Он скинул ботинки прямо посреди коридора и на цыпочках, сам не понимая зачем, крадется в собственном доме, прошел в комнату. Электронные часы на тумбочке больше не светились. Электричество вырубило. Отлично, картина маслом, полный блэкаут. Лунный свет пробивался сквозь заиндевевшее окно, отбрасывая на паркет бледные искаженные тени от ветвей растущего во дворе старого тополя. Сергей сел на край кровати, обхватив голову руками. Сердце колотилось так, словно он только что пробежал марш-бросок на 10 километров в полной выкладке. В голове крутились слова бабки с 5-го этажа. «Выгорело дотла. 10 лет назад. Тянет тепло». Внезапно радиатор у стены издал странный звук. Это был не удар. Это напоминало тоскливый протяжный стон металла, который подвергает экстремальному охлаждению. Чугун затрещал. Сергей медленно поднял голову и посмотрел на батарею. В полумраке было четко видно, как от трубы по стене расползается седое пятно инея. Оно росло прямо на глазах, поглощая блеклый рисунок обоев, превращая бумагу в хрупкую ледяную корку. А затем начался стук. Прямо здесь, в его комнате. Удары были глухими, но такими сильными, что пол под ногами мелко завибрировал. Снова азбука Морзе. «Я здесь». Сергей вскочил, опрокинув стул, на котором висели его домашние вещи. В горле пересохло, внутри все сжалось в тугой ледяной комок. Паника накатывала волнами, мешая нормально соображать. Армейская выдержка трещала по швам. Одно дело сталкиваться с реальной угрозой, например, с пьяной компанией в подворотне или со сломавшимся генератором в тайге, где все зависит от твоих навыков. И совершенно иное, когда в твоей собственной квартире кусок старого чугуна разговаривает с тобой языком мертвых. «Пусти!» Стук ускорился. Теперь казалось, что бьют сразу с нескольких сторон. Батарея на кухне отозвалась гулким эхом. Затем загудел стояк в ванной комнате. Звук окружал его, загонял в угол, заставлял метаться взглядом по темным углам. Сергей попятился к двери в коридор. Ему вдруг вспомнился случай из раннего детства, когда он гостил у родственников в деревне и случайно заперся в глубоком старом погребе. Тот же самый пробирающий до костей холод и абсолютное, 100% ощущение того, что в темноте ты находишься далеко не один. Только тогда его быстро вытащил дед, а сейчас рассчитывать было совершенно не на кого. Он ринулся на кухню, схватил с плиты тяжелый металлический чайник, первое, что попалось под руку, и замер посреди помещения. Радиатор под кухонным окном покрылся толстым слоем белой изморози. Вода в графине на столе превратилась в монолитный кусок льда, разорвав стеклянное дно на десятки осколков. «Мне больно», — отстукивал невидимый гость. И в этих ударах, в этом рваном ритме Сергею вдруг почудилось такое концентрированное отчаяние,
что на секунду первобытный страх отступил, сменившись странной, болезненной жалостью. Наверное, именно так это и работает. Эта тень из сгоревшей квартиры давит на эмоции, заставляя тебя прислушиваться, сопереживать, открываться ей навстречу. Соседка предупреждала: на голос идут, на тепло, живое. Он стиснул зубы так, что заскрипела эмаль, и изо всех сил швырнул чайник в стену, прямо рядом с ледяной батареей. Металл с оглушительным звоном отлетел в сторону, оставив на штукатурке глубокую вмятину. «Пошел вон!» – заорал Сергей во всю мощь своих легких, срывая голос. «Нет тут никого! Убирайся обратно в свой пепел!» И он тут же пожалел об этом, потому что стук мгновенно оборвался. Тишина обрушилась на квартиру тяжелым бетонным блоком, отрезав все внешние звуки. А через пару секунд из квадратной вентиляционной решетки под самым потолком донесся звук, от которого у парня волосы встали дыбом на затылке. Это был смех. Сухой, шелестящий, напоминающий треск горящих поленьев. Кто-то внутри шахты медленно, с хрипом засмеялся в ответ на его крик. И этот кто-то начал с усилием протискиваться сквозь узкое отверстие прямо в его кухню. Смех, доносившийся из вентиляционной шахты, был совершенно лишен любых человеческих интонаций. Он походил на звук, с которым пересохшие осенние листья трутся друг о друга на сильном ветру. Квадратная железная решетка под потолком, щедро залитая 5 слоями дешевой белой краски еще в прошлом десятилетии, внезапно выгнулась наружу. Один из старых ржавых шурупов, не выдержав чудовищного давления изнутри, с пронзительным визгом вырвался из бетонного гнезда и со звоном отскочил от расколотой напольной плитки. Из образовавшейся темной щели на кухонный стол посыпалась густая, как мазут, черная сажа. Она падала крупными хлопьями, пачкая клеенку и оставляя в воздухе тошнотворный запах сжженной кости и горелой синтетики. Температура в кухне рухнула еще на несколько градусов. Линолеум под босыми ногами Сергея стал твердым, как ледяной каток, а в углах помещения начала стремительно расти пушистая седая изморозь. Сергей медленно пятился к спасительному дверному проему. Его мозг отказывался обрабатывать происходящее, пытаясь найти хоть какое-то рациональное объяснение, но армейские рефлексы кричали только одно: «Уходи! Уходи немедленно!» В этот момент решетка вентиляции со скрежетом отвалилась окончательно, повиснув на одном единственном шурупе. Из черного провала шахты, медленно, дерганно, словно механизм со сломанными шестеренками, показалась конечность. Это была не рука. Вернее, когда-то давно это могло принадлежать человеку, но сейчас выглядело как переплетенный комок обугленных сухожилий и черных, потрескавшихся от жара костей. На концах длинных, неестественно вывернутых пальцев тускло поблескивали спекшиеся желтые ногти. Конечность слепо пошарила по стене вокруг отверстия, царапая обои, оставляя за собой глубокие черные борозды. С каждым движением этого создания с потолка сыпался серый пепел. А затем из глубины трубы снова донесся тот самый шелестящий шепот. Только теперь он звучал без всякой морзянки, прямо в голове парня. «Твое тепло отдай». Сергей не стал дожидаться, пока из стены покажется туловище. Он выскочил в узкий коридор, с силой захлопнул кухонную дверь и навалился на нее всем весом. Сердце колотилось в грудной клетке с такой силой, что отдавалось болью где-то под ребрами. Вдох обжигал легкие холодом. Он огляделся по сторонам, ища, чем можно забаррикадировать проход. В углу стоял тяжелый советский комод из массива дуба, набитый каким-то хламом еще от деда. Парень уперся в него плечом и, стиснув зубы до скрипа эмали, сдвинул массивную мебель с места. Паркет жалобно заскрипел, когда комод намертво припечатал дверь кухни к косяку. Но едва он успел перевести дух, как понял свою главную и критическую ошибку. Хрущевка – это единый живой организм, пронизанный венами труб отопления, артериями водопровода и капиллярами вентиляционных каналов. И то, что обитало на 5-м этаже, прекрасно знало планировку. За забаррикадированной дверью раздался тяжелый, влажный удар, будто на пол кухни с высоты рухнул мешок с сырым мясом, а потом началось движение. Только не в сторону выхода в коридор. Звук шаркающих, волочащихся шагов переместился к кухонной батарее. Удар по трубе, затем скрип чугуна, и этот омерзительный звук трения начал удаляться.
по направлению к стояку, который вел прямиком в ванную комнату. «Твою мать!» – прохрипел Сергей, бросаясь к двери санузла. Он успел захлопнуть ее ровно за секунду до того, как внутри ванны что-то с грохотом вывалилось из вентиляционной отдушины прямо в старую чугунную купель. Раздался скрежет когтей по эмали. Парень вцепился обеими руками в дверную ручку и потянул ее на себя, удерживая замок. По ту сторону тонкой деревянной преграды кто-то тяжело, с бульканьем вдыхал воздух. Из щели под дверью потянуло могильным холодом, и на пальцах Сергея, сжимающих ручку, начал образовываться тонкий слой иния. Нечто подошло вплотную к двери. Оно не ломилось, не било с разбегу. Оно начало медленно, методично царапать дерево сверху вниз. Звук был таким невыносимым, что сводило скулы, словно десяток ржавых гвоздей одновременно скребли по школьной доске, а затем ручка в ладонях Сергея дернулась. Кто-то там, в кромешной темноте ванной, пытался ее повернуть. Сначала слабо, как маленький ребенок, а потом с такой дикой, нечеловеческой силой, что металлический механизм внутри замка жалобно хрустнул. Парень оперся ногами в противоположную стену коридора, превратив свое тело в распорку. Джинсы скользили по стене, мышцы на руках горели огнем от напряжения, но он держал. «Не пущу!» – прорычал он сквозь зубы. «Убирайся!» В ответ из-за двери донесся сдавленный стон, в котором внезапно проскользнули интонации соседской бабки с 5-го этажа. «Сереженька, открой, милый!» «Я же ключи потеряла. Замерзла совсем на лестнице. Пусти погреться, сынок». Голос был таким жалобным, таким достоверным, что на какую-то ничтожную долю секунды хватка парня ослабла. Разум сыграл злую шутку, подкинув образ несчастной старушки, замерзающей насмерть в бетонном подъезде. Но тут же в нос ударил густой запах паленого мяса и старой золы. Старуха никак не могла оказаться внутри запертой ванной. Это была ловушка. Самая подлая, давящая на базовую человеческую эмпатию. «Ты не она!» — крикнул он, снова сжимая ручку до побелевших костяшек. За дверью наступила мертвая тишина. Голос бабки мгновенно исчез. И вдруг по всей квартире, из каждого радиатора, из труб водопровода, со стороны забаррикадированной кухни и из глубины спальни одновременно раздался оглушительный, бешеный грохот. Десятки, сотни ударов слились в единый стальной гул. Дом кричал. Дом вибрировал от этой какофонии, а температура в коридоре упала настолько, что дыхание Сергея превратилось в густой белый туман, оседающий кристаллами льда на его ресницах. Грохот в квартире стоял такой, что закладывало уши. Дом реально словно сходил с ума от боли. Это примерно как когда стоишь совсем рядом с железнодорожным составом, который на полном ходу начинает экстренно тормозить, и металл визжит так, что кости внутри резонируют. Только тут скрежетали и лупили сотни огромных кувалд изнутри каждой водопроводной артерии. Чугунные батареи тряслись в дикой лихорадке, грозя вырвать с корнем ржавые крепления из бетонных стен. Сергей быстро понял, если он останется в этом замкнутом мешке еще хотя бы на пару минут, он отсюда уже никогда живым не выйдет. Температура стремительно падала глубоким минусовым отметкам. Изо рта вырывались уже не легкие облачка пара, а какие-то тяжелые белые хлопья, мгновенно оседающие на бровях. Надо было рвать когти. Плевать на теплые вещи, плевать на документы и деньги. Он резко оттолкнулся от противоположной стены узкого коридорчика, отпуская ручку двери в ванную. В тот же самый момент деревянное полотно с оглушительным треском распахнулось вовнутрь санузла, и оттуда хлынула волна такого густого смрада, что парня едва не вывернуло наизнанку прямо на паркет. Пахло вовсе не гарью, как можно было ожидать от выходца из сгоревшего помещения. Воняло старой, давно испортившейся говяжьей тушенкой, которую забыли в открытой консервной банке на августовской жаре, и почему-то паленой шерстью. Какая-то невероятно тошнотворная и слишком реалистичная смесь. Сергей не стал заглядывать в темноту ванной комнаты. Он бросился к входной двери, босиком. Его массивные ботинки так и остались валяться где-то посреди коридора, но искать их в этом кромешном хаосе было бы чистым самоубийством. Пальцы окоченели, слушались отвратительно, будто чужие. Он вцепился в защелку замка, пытаясь провернуть ее дрожащей рукой. 1 оборот, 2 оборот.
Еще оставался этот дурацкий верхний замок, который вечно заедал и требовал особого подхода. Сзади, из дверного проема ванной, послышался влажный шлепок. Что-то тяжелое упало на пол. А затем раздался звук, очень похожий на то, как крупная собака скребет когтями по линолеуму. Только этот кто-то был тяжелее собаки раз в 20. «Холодно», – прошипело оно. И голос этот исходил теперь не из одной точки, а, казалось, отражался от всех стен разом, вибрировал в самом воздухе, забираясь под кожу. Сергей со всей дури дернул щеколду, и металл поддался. Он буквально вывалился на лестничную клетку, едва не снеся с петель хлипкую конструкцию, и с размаху захлопнул ее за собой. Подъезд встретил его густой темнотой, но после ледяного ада собственной квартиры местный спертый воздух показался ему почти летним, хотя на самом деле изо рта все так же шел пар. Он не стал дожидаться лифта, кабинка давным-давно сгорела стараниями местных вандалов, а подъемный механизм был мертв уже лет 8. Парень помчался вниз по ступеням, перепрыгивая через 3 за раз. Босые ноги нещадно обжигало холодом стертого бетона. Мелкие камушки и какой-то острый мусор впивались в кожу ступней. Но лошадиная доза адреналина в крови напрочь глушила любую физическую боль. На 2-м этаже он едва не сбил с ног какого-то крупного мужика. Местный маргинал, судя по едкому запаху сивухи и нестиранной одежды. Стоял, привалившись плечом к стене, и тупо смотрел на слабо мигающую лампочку. «Эй, браток, ты чё голый-то бегаешь по ночам?» Пьяно икнул мужик, пытаясь сфокусировать мутный взгляд на Сергея. «Белочка пришла, да? Беги на улицу, дядя!» Заорал Сергей, совершенно не сбавляя скорости. «Выходи из дома, живо!» Алкаш только отмахнулся грязной рукой и что-то невнятно пробормотал себе под нос, доставая из кармана помятую пачку дешевых сигарет. Сергею было некогда читать ему лекции об эвакуации. Да и как ты вообще объяснишь человеку, чей мозг годами маринуется в спирте, что по трубам Министерства жилищно-коммунального хозяйства ползает тень из сгоревшей квартиры? Он миновал 1-й этаж, вылетел из подъезда, с силой толкнув тяжелую металлическую дверь с кодовым замком, который отродясь не работал. Ночная улица ударила в лицо колючим морозом и абсолютно полным безветрием. Снег под босыми ногами обжигал хуже раскаленных углей. Парень отбежал на добрый 10 метров от дома и резко обернулся. 5-этажка возвышалась темной, мертвой глыбой на фоне серого ночного неба. И только в окне его квартиры на 4-м этаже происходило что-то крайне странное. Оконные стекла, которые он сам лично заклеивал бумажными лентами на зиму, покрылись очень густым белым слоем изнутри, а сквозь этот снежный панцирь пробивался тусклый, мертвенно-желтый свет. Сергей тяжело и хрипло дышал, обхватив себя руками за плечи. Свитер крупной вязки совершенно не спасал от 30-градусного мороза. Икры уже начинало мелко сводить судорогой. Вдруг в кармане плотных джинсов завибрировал мобильный телефон. Сергей аж дернулся от неожиданности. Он в панике совершенно забыл, что старенький аппарат остался лежать в кармане. Замерзшие пальцы едва смогли вытащить кусок холодного пластика из тесной ткани. На экране тускло высветился неизвестный номер. Никаких цифр, просто системная надпись. Неизвестный абонент. Знаете, в фильмах ужасов главные герои обычно совершают невероятно глупые поступки. Они лезут в темный подвал, они отвечают на жуткие звонки вместо того, чтобы выбросить трубку. Сергей всегда громко возмущался этим, сидя перед экраном. Но сейчас, стоя босиком на снегу, дрожа от лютого холода и первобытного страха, он почему-то машинально нажал кнопку ответа и поднес динамик к уху. Возможно, где-то в подкорке мелькнула мысль, что это звонят из полиции или министерства по чрезвычайным ситуациям. Из трубки донесся резкий треск статических помех, очень похожий на звук рвущейся толстой ткани. А затем сквозь этот цифровой мусор четко прорвался сухой металлический ритм. Азбука Морзе. Она стучала прямо в его ухе, и мозг послушно, против воли хозяина, перевел этот стук в слова. «Я вижу тебя». Сергей выронил телефон. Кусок дешевого пластика плюхнулся в сугроб, глухо звякнув о скрытый под снегом кусок льда. Экран еще пару секунд тускло светился под белой коркой, а затем погас навсегда, не выдержав чудовищного мороза. Парень попятился назад, проваливаясь босыми ногами в глубокий наст.
Снег обжигал кожу, словно битое стекло, оставляя глубокие царапины на щиколотках. Мозг наконец-то отключил стадию отрицания и перешел в режим банального животного выживания. Стоять на месте означало верную смерть. Минус 30 градусов – это вам не шутки. В такой холод человек без верхней одежды и обуви коченеет за какие-то смешные минуты. Сначала пропадает чувствительность в пальцах, затем начинает клонить в сон, а потом все, финиш. Сердце останавливается. Сергей отвел взгляд от своего окна, где пульсировал мерзкий желтый свет, похожий на цвет застарелого гноя. Он оглянулся по сторонам, оценивая шансы. Бежать в соседние подъезды бессмысленно, везде стоят массивные стальные двери с домофонами. Стучать в окна первых этажей, пока кто-то проснется и сообразит, в чем дело, он уже превратится в ледяную статую. Единственным островком жизни в этом вымершем спальном районе оставался круглосуточный ларек на автобусной остановке, примерно в 300 метрах от дома, сразу за пустырем. Там всегда сидела продавщица, там горел свет и, самое главное, там работал мощный электрический обогреватель. Он рванул через пустырь. Бежать по глубокому снегу босиком оказалось настоящей пыткой. Ноги увязали по колено, острые края ледяной корки резали кожу. Сергей дышал тяжело, с хрипом втягивая в себя морозный воздух, который царапал горло наждачной бумагой. В груди все горело огнем. Ему казалось, что он слышит, как жалобно хрустят его собственные суставы при каждом шаге. Пустырь выглядел как декорация к фильму о конце света. Из-под снега торчали ржавые скелеты старых качелей, похожие на виселицы, бетонные блоки, оставшиеся от недостроенного еще во времена Советского Союза детского сада, и погнутые куски арматуры. Ветер внезапно усилился, швыряя в лицо пригоршни колючей снежной пыли. И тут он услышал это снова. Звук доносился не сверху и не сзади. Он шел из-под земли. Прямо под ногами Сергея, глубоко в промерзшем грунте, проходила теплотрасса. Толстые трубы, питающие район горячей водой. И кто-то сейчас очень быстро передвигался внутри этих труб, опережая бегущего парня. Глухой, утробный гул вибрировал сквозь толщу земли и снега. Тюк, тюк, тюк. Этот стук был невероятно тяжелым, словно по чугуну лупили кувалдой весом в 100 килограммов. Существо из сгоревшей квартиры не собиралось его отпускать. Оно четко шло по следу тепловой сигнатуры, перекачивая в себя все живое тепло, до которого могло дотянуться. Сергей споткнулся о скрытую под снегом автомобильную покрышку и рухнул лицом прямо в сугроб. В нос ударил странный запах. Снег почему-то пах не морозной свежестью, а мокрой собачьей шерстью и старой медью, как если бы кто-то рассыпал горсть окислившихся монет прямо перед его носом. Он попытался опереться на руки, чтобы встать, но кисти слушались отвратительно. Пальцы приобрели пугающий восковой оттенок и совершенно не сгибались. «Давай, вставай», – прохрипел он сам себе, выплевывая снег. С огромным усилием он поднялся на ноги. Из порезов на ступнях текла кровь, но он этого почти не чувствовал. Боль ушла, уступив место пугающему онемению. Впереди, сквозь пелену метели, спасительным маяком замигала неоновая вывеска ларька. Красные буквы складывались в слово «продукты». Парень преодолел оставшиеся метры на чистом адреналине. Он вылетел на расчищенный асфальт перед павильоном и всем телом навалился на пластиковое окно ларька, колотя по стеклу негнущимися кулаками. «Откройте!» — заорал он, срывая голос в сиплый визг. «Пожалуйста, откройте дверь!» Внутри, за стеллажами с дешевым пивом и чипсами, завозилась грузная фигура. Продавщица, женщина неопределенного возраста с массивным начесом на голове, спала на табуретке, укутавшись в пуховый платок. Она вздрогнула от стука, уронила какой-то кроссворд и подошла к маленькому окошку для выдачи товара. Женщина посмотрела на Сергея так, словно увидела перед собой инопланетянина. Ее можно было понять. Время близилось к 4 утра, а перед ней стоял бледный, как смерть, парень в одних джинсах и свитере, с босыми окровавленными ногами, колотящийся в припадке дикой дрожи. «Ты чего удумал, наркоман проклятый?» — гаркнула она через небольшую щель, даже не собираясь выходить. «Я сейчас тревожную кнопку нажму, махом милиция приедет». «Тетя, умоляю,
Сергей прижался лбом к холодному стеклу. «Я не наркоман. Я из 66-го дома, у меня там авария. Я замерзаю насмерть. Пустите внутрь хотя бы на 5 минут, я ноги отморозил. Вызовите скорую, кого угодно вызовите, только пустите». Продавщица прищурилась, оглядывая его с ног до головы. Видимо, отсутствие расширенных зрачков и явные следы сильного обморожения сделали свое дело. Базовое человеческое сочувствие победило подозрительность ночной смены. Она тяжело вздохнула, достала связку ключей и лязгнула замком на узкой пластиковой двери сбоку павильона. «Заваливайся, горе луковое», — проворчала она. «Только ничего тут не трогай, сейчас в скорую позвоню». Сергей ввалился в тесное помещение, пропахшее растворимым кофе, влажным картоном и дешевым табаком. В углу мерно гудел масляный обогреватель, излучая волны спасительного тепла. Парень рухнул на пол прямо рядом с ним, подтянув колени к груди. Его трясло так сильно, что зубы выбивали пулеметную дробь. Женщина, кряхтя, потянулась к старому кнопочному аппарату на прилавке. Она успела набрать только 2 цифры, когда свет в ларьке внезапно мигнул. Раз, другой. Неоновая вывеска на улице издала предсмертный треск и погасла окончательно. Масляный радиатор, возле которого сидел Сергей, вдруг перестал гудеть. Вместо этого внутри прибора раздался странный щелчок, а затем металл начал издавать протяжный, тоскливый стон. Стенки обогревателя прямо на глазах стали покрываться серой коркой инея. «Это еще что за фокусы?» — возмутилась продавщица, несколько раз щелкнув выключателем на стене. «Пробки, что ли, выбило?» Но Сергей ее уже не слушал. Он с ужасом смотрел на металлическую боковину промышленного холодильника с напитками. Изнутри, прямо из-за закрытой дверцы, раздался четкий, ритмичный стук. Продавщица замерла с трубкой у уха, а ее лицо, до этого выражавшее лишь сонное недовольство, начало медленно бледнеть, приобретая оттенок несвежего творога. Стук из холодильника был не просто громким, он был требовательным. Металлическая дверца с логотипом известной газировки мелко дрожала, а внутри, между банками с колой и бутылками минералки, что-то ворочалось, издавая влажные хлюпающие звуки. «Слышь, парень», — прошептала женщина, медленно кладя трубку на прилавок, — «у меня там замок на защелке. Там никто не может. Там места нет, чтобы так стучать. Уходите оттуда». Сергей попытался встать, но ноги, согретые жаром масляного обогревателя, отозвались такой резкой, колющей болью, что он лишь глухо застонал. «Оно по трубам ходит. Оно на тепло идет. Выключайте все. Вырубайте свет и обогрев». Но было уже поздно. Масляный радиатор, стоявший рядом с Сергеем, внезапно издал звук, похожий на предсмертный хрип. Тот самый седой иней, что покрывал его стенки, начал стремительно темнеть, превращаясь в липкую черную копоть. Из стыков металла повалил густой едкий дым, пахнущий жженой резиной и чем-то приторно-сладким, напоминающим запах разложения. В этот момент стеклянная дверца холодильника не выдержала. Она не разбилась, нет, она просто лопнула вовнутрь, словно ее всосало какой-то невероятной силой. Бутылки посыпались на пол, разбиваясь вдребезги, и из недр холодильной камеры, окутанной облаком ледяного пара, высунулась та самая обугленная конечность. Она вцепилась в край пластиковой полки, и Сергей увидел, как пластик под этими пальцами мгновенно чернеет и трескается, будто его прижгли паяльником. «Господи!» — взвизгнула продавщица, вжимаясь спиной в стеллажи с сигаретами. «Мамочки, что это?» Из холодильника начало медленно вываливаться нечто. Оно было похожим на человека, но только если этого человека долго и методично вываривали в концентрированной кислоте, а потом бросили в костер. Кожа, там, где она еще осталась, свисала грязными лоскутами, обнажая черные, лишенные крови мышцы. Лица как такового не было. Лишь 2 провала вместо глаз, в глубине которых теплился тот самый тусклый желтый огонек, и рот, растянутый в вечном застывшем крике. Существо коснулось пола, и линолеум под ним тут же пошел пузырями, а затем покрылся слоем льда. Это было полное противоречие всем законам физики. Оно одновременно несло в себе испепеляющий жар пожара и абсолютный космический холод могилы. «Помоги!» — выдохнуло оно. Голос прозвучал сразу изо всех углов ларька. Это не было речью в обычном понимании.
Это был шелест пепла в печной трубе, треск углей и далекий приглушенный плач десятков людей. Продавщица, охваченная безумным ужасом, схватила с прилавка тяжелый кассовый аппарат и швырнула его в сторону монстра. Аппарат пролетел сквозь черный туман, окружавший существо, и просто упал на пол, мгновенно покрывшись ржавчиной, словно пролежал в сырой земле 50 лет. «Бегите!» Сергей из последних сил рванулся к выходу, волоча за собой онемевшие ноги. Он схватил женщину за руку, пытаясь вытащить ее за собой в узкую дверь, но та словно впала в транс. Она смотрела в желтые глаза существа, и ее собственные зрачки начали медленно затягиваться мутной белой пленкой. «Холодно», — прошептала она, повторяя слова монстра. «Мне так холодно, Сереженька». Парень понял, что теряет ее. Существо не просто убивало. Оно высасывало саму волю к жизни, замещая ее этим ледяным отчаянием. Он со всей силы заехал женщине пощечину, надеясь привести ее в чувство. Звук удара прозвучал в тесном помещении, как выстрел. Продавщица вскрикнула, моргнула, и в ее взгляде на секунду прояснилось сознание. «Уходим! Живо!» — гаркнул он ей прямо в ухо. Они вывалились на улицу в спасительную метель. Мороз, который еще 10 минут назад казался Сергею смертельным врагом, теперь ощущался как единственный союзник. Здесь, на открытом пространстве, под ударами ледяного ветра, тварь из труб чувствовала себя не так уверенно. Ее стихия — это замкнутые пространства, вены дома, его скрытые пустоты. Они отбежали к середине дороги, тяжело дыша и оглядываясь. Ларек за их спинами начал видоизменяться. Пластиковые стены коробились, стекла покрывались сложными фрактальными узорами инея, а из щелей валил густой черный дым. Внезапно все здание ларька содрогнулось от мощного удара изнутри. Звук был такой силы, что в соседней пятиэтажке сработала сигнализация у старой копейки. А затем из крыши павильона, прорывая тонкий металл, показались длинные черные пальцы. Существо росло, впитывая в себя тепло электроприборов и жизненную силу всего, до чего могло дотянуться. «Куда теперь?» – запричитала продавщица, прижимая к груди пуховый платок. Оно же нас найдет! Оно по земле чует!» Сергей посмотрел в сторону пустыря. Там, в глубоком снегу, все еще виднелась цепочка его собственных следов, ведущая к дому номер 66. А рядом с его следами, прямо под снегом, пульсировала темная полоса, теплотрасса. Тварь не просто преследовала их. Она использовала городские коммуникации, как скоростное шоссе. «Нам нужно место, где нет отопления», — осенило Сергея. «Где нет труб, где нет воды и тепла». «Гаражи», — выдохнула женщина. «Там, за пустырем, старый гаражный кооператив «Северный». Там электричество полгода назад за долги отрезали, и воды отродясь не было. Только бетон и ржавое железо. Это был единственный шанс — бежать в холод, чтобы спастись от того, кто этот холод олицетворяет. Парадокс, от которого сводило челюсти. Но выбора не оставалось. Они припустили в сторону гаражей. Сергей бежал босиком, и каждый шаг по снегу теперь отзывался странным ощущением, будто он ступает не по льду, а по мягкой теплой вате. Он знал, что это плохой признак. Организм начал отключать периферийное кровоснабжение, готовясь к финалу. Если они не найдут укрытие в ближайшие 10 минут, тварь им не понадобится. Природа сделает все сама. Гаражный массив вырос перед ними внезапно, словно из ниоткуда. Ряды серых бетонных коробок, заваленных снегом по самую крышу. Тишина здесь была абсолютной, мертвой. Ни одна лампочка не горела на столбах. Ни один звук не доносился из недр этого железного лабиринта. «Сюда!» – продавщица указала на покосившуюся калитку в одних из ворот. «Это моего мужа покойного гараж. У меня ключи всегда в кармане фартука. Привычка дурная». Она дрожащими руками извлекла из-под платка связку и начала судорожно тыкать ключом в обледеневшую скважину навесного замка. Сергей стоял рядом, вглядываясь в метель. Ему казалось, что там, на краю пустыря, между бетонными блоками, мелькает что-то длинное, многоногое, окутанное облаком гари. «Быстрее!» – прошептал он, чувствуя, как веки становятся тяжелыми, а в ушах начинает играть странная, медленная музыка, похожая на зажеванную кассету с новогодними песнями. Замок, наконец, щелкнул. Тяжелая створка с мучительным скрипом приоткрылась, обнажая черный зев гаража,
из которого пахло старой резиной, отработкой и вековой пылью. Они нырнули внутрь и задвинули мощный железный засов. Внутри было темно, хоть глаз выколи. И что самое важное, здесь было по-настоящему холодно. Температура внутри была точно такой же, как на улице, а может и чуть ниже из-за бетонных стен. Сергей опустился на какой-то ящик, чувствуя, как сознание начинает медленно уплывать. Он закрыл глаза всего на секунду, звук раздался прямо над его головой. По железной крыше гаража кто-то ударил извне. Одиночный, сухой удар. А затем послышался шелестящий голос, доносившийся сквозь металл. «Ты думал, здесь нет труб?» Сергей открыл глаза и в ужасе посмотрел вверх. Прямо под потолком гаража проходила старая, забытая всеми ветка пожарного водопровода, и она начала стремительно покрываться черным инеем. Голос, донесшийся из старой пожарной трубы, не был человеческим. Это был звук лопающейся от мороза коры, скрежет тектонических плит и шелест золы, которую раздувает ветер на пепелище. Продавщица, услышав это, издала тихий, надломленный всхлип и осела на грязный бетонный пол гаража, закрыв лицо руками. Она больше не боролась. Ее воля была выпита до дна, как остывший чай из забытой кружки. Сергей задрал голову вверх. Пожарный стояк, проходящий под самым потолком, на глазах менял свой цвет. Рыжая ржавчина покрывалась антрацитово-черным налетом, который пульсировал, словно под слоем металла билось огромное больное сердце. Тварь не просто ползла по трубам. Она сама становилась этими трубами, расширяя свое присутствие, заполняя собой пустоты остывающего города. «Уходи», — прохрипел Сергей, нащупывая в темноте тяжелый разводной ключ, лежащий на верстаке. «Здесь нет огня, здесь нечего греть. Оставь нас в покое». В ответ раздался оглушительный удар. Труба под потолком лопнула, но из нее не хлынула вода. Вместо этого из разрыва повалил густой маслянистый пар, пахнущий горелой резиной и старым тряпьем. Из тумана начали вытягиваться тонкие, похожие на жгуты, черные нити. Они тянулись к Сергею, к его теплу, к его лихорадочно бьющемуся сердцу. Каждая нить извивалась, словно слепой червь, ищущий добычу. Парень замахнулся ключом и силой ударил по первой приблизившейся нити. Металл звякнул, будто он попал по ледяной глыбе. Жгут на секунду отпрянул, но тут же из трубы вырвались десятки новых. Они начали оплетать стеллажи, старые автомобильные покрышки, канистры с маслом, превращая пространство гаража в подобие паутины огромного доисторического паука. «Ты один из нас», — прошелестел шепот в голове Сергея. «Пепел к пеплу, холод к холоду». В этот момент Сергей понял. Тварь не хотела его просто убить. Ей нужен был носитель, новое тепло, которое она сможет поглощать бесконечно, поддерживая свое призрачное, мучительное существование в этом мире бетонных коробок и серых будней. Она была порождением пожара, который так и не закончился 10 лет назад. Она была вечным голодом, запертым в железных венах хрущевок. Он посмотрел на продавщицу. Женщина сидела неподвижно. Ее кожа стала серой, а ресницы покрылись инеем. Она уже не дышала, превратившись в ледяную статую посреди этого кошмара. Тварь забрала ее первой, как самую слабую. «Ну уж нет», — прошептал Сергей, чувствуя, как его собственные ноги окончательно перестают подчиняться. «Я не стану частью твоей системы». Он вспомнил, что видел на верстаке, когда они только вбежали. Старая паяльная лампа. Дед всегда держал ее заправленной на случай, если замок на гараже прихватит морозом. Парень, превозмогая дикую боль в суставах, потянулся к металлическому баллону. Пальцы скользили, не желая сжиматься, но он вцепился в лампу мертвой хваткой. Тварь зашипела. Черные жгуты начали яростно хлестать по воздуху, пытаясь выбить инструмент из его рук. Один из отростков обвился вокруг предплечья Сергея, и парень закричал. Холод был таким сильным, что кожа мгновенно почернела и лопнула, словно ее прижгли жидким азотом. Тонкая струя пламени вырвалась из сопла, разрезая темноту гаража ярко-оранжевым клинком. Тварь взвыла. Это был звук, от которого в радиусе километра задрожали стекла в окнах. Огонь — то единственное, чего это существо боялось так же сильно,
как и жаждала, потому что огонь напоминал ему о конце. Сергей не стал направлять пламя на жгуты. Он направил его на полку с горюче-смазочными материалами, где стояли старые бутылки с растворителем и канистры с остатками бензина. «Хочешь погреться?» – прохрипел он, чувствуя, как сознание окончательно меркнет. «Так грейся дотла». Огненный факел коснулся пролитого масла. Вспышка была мгновенной. Гараж заполнился ревом настоящего живого пламени. Оно жадно набросилось на сухую ветошь, на старые шины, на деревянные полки. Черная плесень твари начала корчиться и обугливаться, втягиваясь обратно в трубы. Но огонь был быстрее. Он пожирал кислород, выжигая саму суть этого древнего ужаса. Сергей упал на спину, глядя, как по потолку расплывается огненное море. Ему вдруг стало удивительно тепло. Боль ушла. Холод, который терзал его всю эту ночь, отступил пред мощью настоящего пожара. Он видел, как железная труба под потолком плавится, стекая каплями раскаленного металла на пол. Последнее, что он услышал, был стук. Но на этот раз это был не ритмичный звук морзянки. Это был беспорядочный, панический грохот чего-то, что пытается сбежать, но не находит выхода. А потом наступила тишина. Утром пожарные обнаружили на месте гаражного кооператива «Северный» лишь дымящиеся руины. Один из гаражей выгорел полностью, обрушив бетонные перекрытия. Внутри нашли 2 тела, вернее то, что от них осталось. Экспертиза позже установит, что причиной возгорания стало неосторожное обращение с паяльной лампой в закрытом помещении. Типичный несчастный случай для холодного декабря. Но один из молодых спасателей долго стоял у развалин, глядя на уцелевшую пожарную трубу, которая змеилась вдоль стены соседнего бокса. Труба была странного угольно-черного цвета, хотя огонь до нее не добрался. И когда он случайно задел ее краем тяжелого лома, из глубины металла донесся едва слышный, приглушенный ответ: «Тут очень холодно». Спасатель передернул плечами, списав все на остывающий металл, и поспешил к машине. Зима в том году только начиналась, и впереди было еще много долгих морозных ночей в спальных районах, где трубы отопления гудят так, будто они живые.